зеленая вишня. Я родилась под эту музыку. Лет 6 назад. Неделю назад. Нет, я не родилась под эту музыку. Мне просто так сказать. Сейчас. Или это не надо было говорить? Да. Ну, года 3. Котики на балалайке. Клип, три полоски. Ну, дождь, вечер. Я что-то вижу. Девочка Эмма с черными волосами. Питерские бомжи. Поезд и Питер. И мальчик. Печаль. В поезде. И пощечина. И потом я не поняла конец, но это не важно уже. Если подключишь свои улыбки до ушей, и будет как всегда. Гулять под дождем и плакать. Бездельничать. Я пою в душе их песни. Охренеть. Не говори. Какая у тебя любимая песня? Ну, наверное, «Любовь». Пой крутить. Скакать на конях. Друзья, здесь Animal Jazz. А 16 апреля мы окажемся с вами в Саратове на большом юбилейном концерте Animal Jazz в клубе «Варьете». До встречи!